Здесь собрались обсудить крайне важные и актуальные вопросы гармонизации отношений в современном обществе. Научно-практическую конференцию открывают чтением аятов из Священного Корана. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. Современная профилактическая работа должна быть эффективной, опираться на традиционные ценности и учитывать современные реалии, отмечают участники конференции. Терроризм и экстремизм – не что иное, как разрушительная сила. Это идеологии, полные ненависти ко всему сущему, и бороться с ними нужно всеобщими усилиями для формирования нравственности, здравомыслия и порядочности граждан, в частности молодежи. Сегодня переживает сложное время. Много новых и тяжелых вызовов поставило перед нами оно. В то же время мы не должны забывать о застарелых проблемах, которые, подобно дремлющей болезни, ждут своего момента, чтобы наброситься на ослабленный организм. Одной из таких давних проблем нашего государственного организма является противодействие экстремизма и терроризму. И экстремизм во всех его проявлениях ведет к нарушению гражданского мира и согласия, подрывает общественную безопасность. У радикализма есть причины, но очень часто борется только с последствиями. Буквализм в понимании Корана и Сунны – одна из причин появления экстремистских течений, объясняет муфти Северо-Запада Мухаммед Хенни. Что такое иман? Это не вера, это не перевод на русском языке, это целый термин. Термин, коранический термин, это целые понятия. Это не просто возможно взять слова Собрукова и начинаем уже перевести эти термины. Нет, ассалат, намаз, это целые понятия, это не просто перевод, это не простой термин. Когда у нас путаница в этих терминологиях, у нас появляется радикализм. В ходе конференции поднимают широкий спектр вопросов, касающихся мусульманской религии, ее роли в укреплении духовно-нравственных, патриотических и традиционных ценностей, поиска эффективных методов трансляции и формирования истинных ценностей ислама. Набрать смелости и обращаться постоянно, системно, все время на всех площадках, цитируя основы Азии, основы нашей религии. Нужно противостоять и разоблачать вот эти неправильные понимания и идеи ислама, потому что они носят и вред, религии ислама носит и вред всем мусульманам. Религиозные деятели играют важную роль в профилактике экстремизма и в развитии межконфессиональных гармоничных отношений. Действовать нужно, понимая, какие инструменты для достижения своих целей используют радикальные идеологи. Отмечает богослов и ведущий программы «Голос разума» Ахмед Тенгиев. Наша передача, которую мы ведем с Магомедом Парсиевым, она затрагивает абсолютно все аспекты нашей жизни, все сферы. Нам очень часто задают вопросы, в том числе и мы упоминаем именно радикальную сторону, да, некоторой молодежи, которые считают себя на правильном пути. Кроме передачи мы часто участвуем на конференциях, на встречах. Какую пользу дают эти конференции, эти встречи? Это больше обмен опытом с теми людьми, которые проводят подобную работу. И обмен опытом дает такую плодотворную работу. Эта ежегодная конференция организована при поддержке регионального Миннаца в рамках подпрограммы «Профилактика терроризма и экстремизма», госпрограммы региона укрепления межнациональных отношений и развития национальной политики. С помощью разума человек делает анализ. Если мы научим нашу молодежь, что мы все равны, что все имеют право на жизнь, что все имеют право на свой выбор, тогда наша молодежь не будет посягать на право другого. Государство требует не посягать на право другого. Мы имеем право до тех пор, пока не посягаем на право другого. Религия также требует не посягать на право другого. Программа мероприятия состоит из пленарной сессии и 2 секций. Участники надеются, что наработки и опыт, полученный в ходе научно-практической конференции, будут использованы в укреплении мира и согласия в нашем обществе, создав стратегию дальнейшей работы. Тамара Хшагульгова, Мухаммад Индиев, Магаз 24.